Как сейчас руководитель подарил. Я честно говоря не знаю Для чего сделали эти саморезы Потому что тут есть замки Для какого то более уплотнения Сделано Но все равно получается мы открутили Сейчас шуруповерт Ну теперь давайте посмотрим Как выглядит он внутри А внутри вот так вот, ребят, вот здесь под вентилятором. Вдруг надо будет дополнительное охлаждение, если у вас очень мощный модуль, очень сильно греется, если в технических характеристиках под него надо принудительное охлаждение, обязательно ставим вентилятор. Обязательно. И очень хорошо сделано, что вентилятор забирает воздух не просто напрямую, а он забирает вот с нижних отверстий. Это сделано для того, чтобы он не захватил с собой воду. Сюда у меня забрызгал. Вот эта кофеточка под блоком питания. Она также сама может переставляться. Вот 4 самореза у нее вот здесь. Она может переставляться на двери. Если вам неудобно блок питания прикрутить именно в это место в кабинете, вы можете перенести это все на дверь. Все предназначено для этого. Кабинет премиальный заказывайте, собирайте экраны, собирайте сами, подсветите свой бизнес, подсветите свой бренд, свой товар.